Ребята, всем привет! Вот включил болгарку маленькую. Откручиваем 4 болта. Сейчас откручиваем здесь болты. Ну вот мы разобрали. Видите, сколько тут стружки налетело. Никто не разбирал, никто не смазывал. Подшипник вроде не болтается, целый. А здесь поддеваем плоской отверткой. Достаем якорь. Вот мы смотрим внутрь, вроде бы следов копоти, перегара нет. На якоре тоже все хорошо. Сейчас откручиваем этот болтик. Сейчас мы отсоединяем пластмассовый кожух. Тут тоже видно, что следов перегара нету. Внимательно осматриваем все, подтягиваем контакты. Щетки смотрим целостности. Вот мы прокручиваем и едва слышно гул. Тут надо будет подшипник снять, резиновую резинку. Чтобы снять пластмассовое плотнение, нам надо открутить вот эту гайку. Берем ключ и откручиваем. Ну вот мы открутили. Достаем. Вынимаем уплотнение. Все, запихиваем в солидол. Видно, что подшипники сухие. Ребят, смотрите прикол. Я начал тут вычищать все.
удовольствием сейчас доставать буду. Как он клина еще не поймал. Так. Саморез распиливали. Залетел. Раз. Два. Как он еще клина не поймал. Это вот отверстие, когда мы его стопорим, чтобы открутить, затянуть блок. Открутить, затянуть круг. Вот это их, наверное, когда закручивали или откручивали, их обламывало, и они оставались там. Сейчас вымою все это. Все, ребята, смазываем. Смазываем, собираем. Щетки проверим. И якорь наждачкой прочистить. Видим разницу. Задолбал ты, сука. Разница, видите? Это блестит. Сейчас я почистил. Как вот это черное. Тут, который прижимает щетку. Отогнули в сторону и вставили щетку. Щеткодержатель. Тут то же самое. Отсюда берете отверточкой и вставляете отверткой. Все, напихали солидол, подшипник. Сейчас берем вставляем. Сейчас берем все, вставляем на место. Шестерня конусная и закручиваем. Проверяем. Как вы слышите, сейчас мы смазали подшипник и перестали они гудеть. Если вам помогло и понравилось мое видео, обязательно поставьте лайк и подпишитесь. Всем пока-пока.